Киеве запретили использовать Знамя Победы. Об этом сегодня заявили в Институте национальной памяти Украины. 8 мая там будут отмечать День примирения, а 9-го, как обычно, День Победы. При этом знамя, которое содержит нежелательное для властей изображение серпа, молота и пятиконечной звезды, на улицах появляться не должно. Законом запрещено даже частичное использование указанной символики. Например, в костюмах артистов. Это будет считаться пропагандой тоталитарного режима.